Чего-нибудь с миром сделать, или он должен воевать до последнего, как сейчас, кстати, и происходит. С Боингом все понятно. Во всем виновата Россия. Вопрос только обвинения в том, это мы подбили этот Боинг, чтобы свалить на Украину, или просто... Вот зачем этот вопрос даже не стоит? Ну, все равно же Россия. Или мы